Всем привет! Вы на канале Mobilgaz. Мы занимаемся установкой газобаллонного оборудования и производим ремонт поточных установок, которые уже поставлены на автомобилях. Сегодня к нам заехал автомобиль, это Chevrolet Lachetti. Здесь мы будем менять газовый редуктор, менять газовые форсунки и наведем порядок под капотом. Вот таким вот образом все выглядит под капотом. Газовый редуктор, который уже сливается с автомобилем. Ну и газовая рейка форсунок, которых здесь быть вообще не должно. Это вальдеки бюджетного класса. Поменяем также газовый рукав, он уже немножко дубовенький у нас. Ну и наведем полный порядок под капотом. Мы заканчиваем. На данном автомобиле мы заменили газовый редуктор, заменили газовые форсунки, поменяли газовые патрубки. И в ходе ремонта обнаружилось, что потерялась связь с четвертой форсункой на бензине. Это дело мы то же самое исправили. С вами был Александр. Подписывайтесь на канал. Всем пока.